Приветствую всех на канале «Жизнь женщин». Всегда люди желают друг другу долгих лет жизни, но почему-то никто не задумывается, а зачем жить долго? Мы часто слышим: «Нет, я не хочу жить долго. Зачем быть старой, немощной и больной? Зачем быть обузой своим детям?» Но есть свидетельства о долгожителях, проживших более 100 лет в полном здравии и светлой памяти. Да, таких мало, но они есть. Долголетие считается признаком мудрости. Давайте поговорим о смысле жизни, ведь этим вопросом рано или поздно задается любой человек. Вы наверняка слышали, что астрологи и эзотерики часто делят человеческую жизнь на 7-летние циклы, во время которых происходят определенные психологические и физиологические перемены. Каждый из нас проходит через определенный зодиакальный знак, управляемый своей планетой. Проходя 7-летние циклы, мы приобретаем необходимый опыт для выполнения задач души, ради которых и пришли на эту землю. Давайте посмотрим, что происходит во время жизненных циклов и почему так важно прожить 84 года. С помощью несложных математических подсчетов можно с легкостью понять, что 84 года – это 12 раз по 7 лет. Безусловно, каждый 7-летний цикл по-своему важен, но почему ключевыми являются именно 12? Никто ведь не будет утверждать, что дальше 84 лет смысла жить нет или что-то в этом роде. Первые 7 лет жизни любой ребенок растет, развивается, изучает мир со страстью и интересом. От 7 до 14 лет добавляется анализ и глубина происходящего. В период с 14 лет до 21 года мы впитываем самый большой объем ключевой информации в своей жизни. Заводим друзей, общаемся как можно больше. Все периоды описывать нет смысла. Перейдем сразу к 7-му циклу 42-49. Все прекрасно знают, что этот возраст часто становится кризисным. Мы анализируем пройденный путь, подводим первые итоги, определяем ценности, и жизнь в целом начинает восприниматься не как горстка разбросанных событий, а как одно целое произведение. Именно потому наступает кризис. Острее всего он чувствуется в сфере брака и партнерства. Если к 42 годам не сформировать глубокие, доверительные и любящие отношения со своим спутником жизни, с огромной вероятностью дело доходит до развода. Период от 40 до 60 лет астрологи называют летом жизни. Дети покидают родительские гнезда, мамы и папы становятся предоставлены сами себе, и у многих начинается новая жизнь, наполненная яркими красками и радостными эмоциями. Возможно, новая любовь, причем куда более сильная и глубокая, чем увлечение в молодости. Далее проводится некая ревизия моральных устоев, но в этот раз уже обновленных и более истинных. Человек начинает понимать не просто, чего он хочет от жизни, а чем для него является сама эта жизнь. Грубо говоря, находит ее истинный смысл. Ну а в третий 7-летний период, в так называемом лете жизни, многие заново находят силы для будущих свершений, разобравшись в себе, исправив ошибки и обретя больше смысла происходящего. Буквально испытывают вторую молодость и в конечном итоге понимают, что какой бы трудной ни была жизнь, в завтрашний день всегда есть смысл смотреть с улыбкой. В период от 63 до 70 лет те, кто жил в гармонии с собой все предыдущие годы, обретают профессиональное признание. С 70 по 77 приходит и уважение в обществе. Наступает период от 77 до 84 лет, который ласково называют осенью жизни. И не потому, что все отмирает и приходит забвение. Наоборот, именно осенью мы можем насладиться плодами своих трудов и искренне гордиться проделанной работой. Глубокое осознание всего полученного опыта и его значимости
скрашивают это уединение, превращая в умиротворенные будни мыслителя. Почему так важно прожить 84 года? По наступлению этого возраста человек становится умиротворенным и спокойным, потому что его душа созрела. Он передает мудрость, которой его научила жизнь, и оберегает своих родных и близких от всех невзгод даже одним своим присутствием. Каждому человеку важно прожить все 12 семилетних периодов, чтобы испытать на личном опыте все грани жизни. Восточные астрологи уверены, что те, кто преодолевают рубеж 84 года, обретают весь необходимый кармический опыт для роста своей души. Знаменитый индийский мистик Садхгуру поведал своим поклонникам о главном смысле жизни человека. И это не продолжение рода и не другие высокие миссии. Оказывается, смысл в том, чтобы прожить более 84 лет. Только и всего. Интересная теория, не правда ли? Звучит красиво и пугающе, ведь далеко не каждому прожить так долго позволяет здоровье. Но после 84 лет духовный уровень человека резко поднимается. Он избавляется от зависти, осуждения, гнева и обид. Даже если он не занимался никакими духовными практиками и вообще вел неправедный образ жизни, он словно расцветает. Характер человека и его привычки после 84 лет тоже меняются. Человек словно становится другим и начинает светиться изнутри. Если вам довелось общаться с пожилыми людьми, вы могли это наблюдать. Если у вас получится прожить 1008 полнолуний, то вы сможете разорвать определенную связь с Землей, отмените свою карму, отработаете свою программу и перестанете снова рождаться на Земле. Вот почему так важно прожить именно 84 года жизни и не годом меньше. Вот почему люди на Востоке часто желают друг другу долгой жизни. Я думаю, что многие знания о тайнах жизни утеряны, и сейчас, желая друг другу долгих лет жизни, люди просто следуют традиции, не понимая, откуда она взялась. Но само существование этой традиции может означать лишь одно – долгая жизнь является благом для человека. Надеюсь, каждому из вас удастся не просто преодолеть этот рубеж, а потом накинуть еще лет 20, но еще сделать это осознанно и наполненно. Выходите на новый уровень сознания нового человека, Творца, Создателя. Творите свою реальность высотой своих мыслей и действий. Не доверяйте информации в соцсетях или СМИ. Зачастую она конъюнктурна и ненадежна. А берите ее из самого надежного канала, от вашего истинного «Я», фактически от Бога. Установите связь с самим собой и будьте счастливы. Ведь это самое главное, ради чего ваша душа пришла в воплощение – решать свои созидательные задачи и быть счастливой. Поделитесь в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Не забудьте подписаться на канал и нажать на колокольчик. Знайте, что здесь вы найдете много интересной и полезной информации для себя. А я благодарю вас за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока!